На майданці повним ходом йдуть репетиції. Тіснувато, бо тут готуються вже три команди. Через кілька годин розпочнеться перший півфінал. Повітря ніби тремтить від напруження. Меня и запоминать и дело. Чего вы глупите, ребят? По-моему, не понимаете, куда вы попали. Приехали сюда, для чего я не понял. Александр Евмешкин стоит дешев до точки кипения. Нервы и эмоции сюда, бьют ребята, через край. На то уже все серьезно у финале. Вы видите репетицию номера Сольника. Идея. 80-й год. Это Олимпиада. 4, 5, 6, 7. Идеально. Учитывая, что мы все не спали сегодня. В общем, у нас скептическое основе. Но я думаю, что это поможет нам только собраться, не расслабиться, а мобилизироваться и порвать здесь все энергетикой. В Одессе в полный штыль та атмосфера, безмежной любовью до хореографа. Да? на полметра, на метр, на метр, на метр, очень читаем, очень здорово. Дмитро Декусар для них майже як бог. Це не обыяка відповідальність. У нас тематика Индии, очень тяжелая, повторюсь, хореография, но у нас ребята-хореографы супер. Привет, Украина! Смотри, Интеру 2030. Кировоград репетирует по деловому без зайвої метушни. Олександр Лещенко випромінює впевненість. Так тримати. Запоминаем, кто где стоит, кому куда сразу нужно прибежать. Тематика наших номеров посвящается легендарным хореографам. Ну и, конечно же, вечная тема любви Ромео и Джульетты. за Ось вони і зустрілися. Три хореографи, три суперники. Кожен розуміє, що переможець сьогодні буде лише один. Повіді, Україна, Україна, Ми тебе любимо! Смотрите, двадцять